виявлення фінансових порушень неефективного використання коштів та запобігання прийняття невірних управлінських рішень у фінансово-господарській діяльності військових установ та державних підприємств, що належать до сфери управління Міністерства оборони України та Генерального штабу збройних сил України, і дислокуються на території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Це головна задача Кримського територіального управління Департаменту внутрішнього аудиту та фінансового контролю Міністерства оборони України про підсумки роботи контрольно-ревізійної служби збройних сил України за 2013 рік та пріоритети діяльності на поточний рік. Далі у актуальному інтерв'ю з заступником начальника Кримського територіального управління департаменту внутрішнього аудиту та фінансового контролю Міністерства оборони України полковником Олександром Бондарем. По итогам 2013 года наше управление, как теперь называется, Крымское территориальное управление внутреннего аудита и финансового контроля, выявило финансовых нарушений более 140 миллионов на сумму более 140 миллионов гривен. При этом провело около 160 аудиторских проверок было проверено примерно две трети субъектов подконтрольных на нашей территории. И примерно в 50% проверенных организациях были выявлены финансовые нарушения. Из этих 140 миллионов выявленных нарушений, нарушений, которые привели до ущерба, это около 56 миллионов гривен. Нарушения, которые не призвели до утрат, это на сумму примерно 85 миллионов гривен. Принятыми мерами во время проведения аудита, а также совместно с командирами частей после проведения аудита было возмещено с учетом предыдущих лет около 70 миллионов гривен. Также в ходе аудиторских проверок было предупреждено нарушений, то есть те нарушения, которые еще не успели состояться, не выполнены договора, не оплачены товары, это было предупреждено на сумму около 5 миллионов гривен. Проведенным мониторингом было также предупреждено около полмиллиона гривен, где после наших проверок документов были устранены те или иные нарушения или просто ошибки, которые допускались при составлении тех или иных документов. Из основной суммы финансовых нарушений, которые были выявлены в 2013 году, около 50% это завышение объемов выполненных работ при строительстве, при ремонте зданий и сооружений в воинских частях и на предприятиях. Это почти 23 миллиона гривен. Многие командиры частей или комиссии пренебрежительно относятся к принятию выполненных работ после проведения строительства коммерческими организациями. И основной из причин это банально не проведение проверки документов и подсчета объемов выполненных работ. То есть прежде всего хотелось бы сказать на будущее командирам частей, если нету штатных специалистов или нету людей, которые смогли бы проверить, обращаться в квартирные эксплуатационные органы за согласованием актов выполненных работ или договоров перед строительством. Также в 2013 году были выявлены нарушения при отчуждении имущества, сдаче в аренду некоторого имущества коммерческим организациям, за которые взималась несоответствующая плата. И такие же ошибки, нарушения выявлялись в начислении и выплаты денежного удовольствия за платы военнослужащим и рабочим служащим воинских частей учреждений. На 2014 год задача нашего управления не меняется. Мы также само будем работать во взаимодействии с командирами воинских частей, помогая им, с правоохранительными органами. Государственной финансовой инспекции Севастополя и Автономной Республики Крым для соблюдения финансовой дисциплины и бюджетного законодательства хозяйственной деятельности предприятий и воинских частей.